уж задаток наперед хозяин подал. А то отдам живодеру какому на колбасу. Али, барыги, ты уж подпусти. Жеребца жених подходящий. А, корюх. Вставай, мать, покалякать надоть. Слышь? Разорит, выручила за тёлку, за масло, конопляное берегла, настёное, на приданное. На, всё, вот это последнее, больше ничего нет. Бери, вот только здесь вот мелочь ещё. Вот здесь мелочь была, где? Рось, мерзавчика взял. Стрелять тебе надо? Васильич, он без мерзавчика, на Горыныч первое дело, сама знаешь. Ну, ребята, идите, без вас как-нибудь. Давай. Идите, идите, идите. Настя, заходи в хату. Заходи, заходи. Корюха, тоже постарайся. Приканчивай, слава богу. И шап тебе не славить. Вон, какой кусище отхватил. Всю зиму с кармами будешь. А мне что, по твоей милости, скотину со двора сгонять? Это почему? А ты, как он, вроде не знаешь, почему. Не знаю. Распихаешься. Вот, пойду наберу охапку, да напихаю тебя в рот, нажри!
Дмитриевич. У меня ведь тоже такой инструмент имеется. Ну, погоди, я тебе припомню. Постой, постой, дядя Иван, постой. За что ж ты грозишь отцу? Что он сделал такое, что ты так гневаешься? Он сам знает за что. Нет, ты нам скажи, что он натворил. Без корма оставил мой двор. Не понимаю. Ты же сам тащил из шапки номер. Луга-то перекраиваются ежегодно. Но нынешним летом достался, ты надел похуже, поплоше. Ну, а в следующем общество подумает и выделит тебе полосу получше, побогаче. При чем тут наш отец? При чем или при чем? Вот именно! Все одно я это дело так не оставлю. Я тебе припомню. Я тебе припомню, хохол, припомню. Ну вот, стять, отдай-ка ты ему наш участок. Пусть докашивает. А мы возьмем его. Обойдемся-ка. А я сам так подумал. По дурости моет. Такое натворить, что потом век не расхлебаешь. Пойду скажу, чтоб переходил на наш покос. Иван, иди, занимай мою беляшу. Слышь, Иван. Что это ты, вдруг расщедрился? А совестно стало? Нет уж, лопайте клеверок сами. А я и мокрышником прокормлюсь. Да ведь мы без задней мысли, по доброй воле. Сами-то выкрутимся как-нибудь. Нашибаем остромом по степным межам, по оврагам. Да и в отцовском саду под яблонями вазок другой. Так что иди занимай, Иван. Да не нужны мне твои подачки, слышишь? Не нужны! И уходи отсюда! Не давай, Михалыч, до греха! А то я за тебя не ручаюсь, а трынь! А, бог с тобой. Хохолацкий выводок, благодетель. Сторонись, дай дорогу! Постой, Иван! Попридержи своего меренка, то не разъедемся! А ты что, хохол, уступить не можешь? А ну, гни! Гни! Ну, куда ты прешь?
раз Харламовых проучили. Они резаки такие. Стерегись их, Михайло. Не бойся, не бойся. Ничего со мной не случится. Заживет все, как на твоем жулике. Все заживет. Вызывай, Николай Михайлович, милицию с района. Пущай заарестует меня. Я твоего старшего брательника убил, кажись. Что? Ты что, смеешься? Что? Ты что, сморозил? Ничего не сморозил. Говорю тебе, как оно есть. Вызывай Завгороднего или там его начальника Шабатина, тебе видней. У моста Староречного. Вызывай, говорю, Завгороднего. Язвить. Ступай. Ступай. А все из-за тебя, отец. Поганец! Корюху загнал. Еще тут. А и где ж Миша? А ты, Николай, не ну-ка, я вызывай. А пошел бы ты. Сам вызывай, коли хочешь. А ты поменьше матерился. Властям не полагается. Ты сам сказал, я тебе не власть, а дерьмо собачье, так? Ну так. Выходись к чертовой матери, будем считать, что мы с тобой криты. Нет, друг, с тобой-то мы еще не расквитались. Аль забыл про квитанцию? Какую ты мне не выдал на уплаченный налог? Да а? Выдам я тебе эту бумажку, хоть час выдам! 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 А теперь она мне не за надобностью. Не нужна она мне теперь, слышишь? Другой от тебя хохленок потребую. Погоди. Иди давай, барыня какая, будете что тут обменяться. Просто я. Ну, прими давай, прими! Мать! Что иди так? Сюда! Что такое? Что? Что? Слухайте, слухайте, слухайте. Тише, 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 тише. Скоро, скоро. Я же говорил, я говорил. Заживем теперь, заживем теперь. Вот Корюха, вот обратно. Корюха, барыня, барыня, Корюха. Ешь, ешь, барыня. Все, теперь запрягать ее не буду. Пойдем, пойдем, Корюха, пойдем. Запрягать мы теперь тебе не будем. Пойдем. И вам не велю запрягать. Ух ты. Ну, жара, а? Слушай, Михалыч, а где списки-то, которые мы с тобой в район отправили, а? Списки в район, вот они. Значит так. Вот и вот. Ага, понятно. Слушай, а что это вы, Харламовы и Полетаевы, между собой? Тяпайтесь. В чем собака-то зарыта? Черт ее знает. Эта искра с давнего костра переметнулась. Ну и занялось. Мы только в длину вымахали, выросли, да вот детей вырастили. А умом не шибко далеко пошли. Ты вот что, Николай Михайлович, вы эту свою драчку бросьте. А то попадете с ней в какую-нибудь большую беду, поберегите силы для другой драки. А она, судя по всему, о, какая будет, похлеще вашей.
О чем ты, Юсич? О чем? Да все о том же. Вот ты думаешь, списки, которые мы с тобой в район отправили, зачем? Зачем? Вскоре, а может, того быстрее, повсюду начнется коллективизация, Михалыч. Такое решение принял партийный съезд. Вот такие дела, хохленок. А может, это разговоры про колхоз? Ну, поговорят, поговорят, ну и забудут. Не забудут. Алле? Да, Воронин? Да? Слушай. Да. Да. Да, да, да. Держу в руках. Да. Ага, да. Не забудут. Да. То есть как на самотек. А кто же это самое, бороться-то будет? Да. Точно так. Слушаюсь. Приспеет? Окулачим. Всех окулачим. Точно так. Ага. До свидания. Ну, мужики, какие дела надвигаются? Молоко! Колхоз. Колхоз колым под хвост. Нет, тем угощай! Ты очумел, что ли? Ты очумел? Молчать! Отставить! Настя! Отставить! Колхоз! Корюха, корюха, ну да, корюха, милая. Перекормил-то я, малый зятек. Малец плотный пойдет, упитанный. У нее посильно папаша жеребчик легкий. С ласточкой она чуток помучилась, а буланка-то она без хлопот. Ну, милая, ну. Корюх, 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 корюх. Ну почему? Давай, давай. Ну, корюха, а? Подари жеребчик, а? Заживем ты как, заживем жеребцом-то, заживем, корюха. Давай, давай, милый, давай. Воды, Николай, воды, воды. Старайся. Вода, есть вода. Вот так, хорошо. Ах ты, корюха, ты, корюха, а? Ну, погляди, вода-то не остыть там.
Да вода, тут просто еще. В печке вода есть, и тут вон Сашка. Теплая, теплая вода, давай. Да вот она, вода. Что ты видишь? Вода, вода, вот вода. И салон припасена, и вода. Вот она. Теплая еще. Только ты, Корюх, не подведи. Вот, началось, нет. Хорошо. Давай, хорошо, хорошо. Святым и благим, и животворящим твоим духом, ныне и присно и во веки веков. Во блаженнем успении вечный покой удашь, Господи, усопшей рабе твоей Олимпиаде, и сотвори ей вечную память. Ну-ка, дай-ка. Прощай, безмолвная. Спасибо за сыновей, за внуков, дядушка. Умерла. Умерла мать деток моих. Миша! Пиада родила! Маму ребенка родила! Пиада родила!
прости, безмолвная. Спасибо за сыновей, за внуков, Ядушка. Мой ребеночек. Отдай ребеночка. Отдай ребеночка. Я родила. От тебя родила. Отдай ребеночка. Отдай. Деда, дед, накось, малину хочешь? Нет, ты ешь. А чё ты все плачешь? А я плачу. И то. О чем? Так, былое мне приснилось. Время бежит. А былое снится. Человека в землю зарыли, а он жив во сне. Пойдем, Мишаня, пойдем по саду. Яблоня помирает. Пойдем. Thank you.
Иди в дом, паршивка. Мам. Что, мам? Я тебе дам, мам. Придет отец лютый. Иди в дом. И ты давай, ухажер, прощайся. Прощайся. Настя, я пошел. Иди, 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 иди. Мам, ну чего ты сердишься, а? Рано, рано снюхалась, потому что принесешь по доле, отец прибьет. Иди в дом. Калитку закрой. Я тебе дам. На. Моей руки еще не пробовала. Паршивка. Леня, Мишка, Лень, просыпайтесь, ребятки, просыпайтесь. Опять его нет, нечестивого. Опять у нее пропадает. Может, пойдем спугнем его, а? Ребятки, давайте, а? Господи, Пресвятая Богородица, спаси нас и сохрани. Подождите меня, ребятки! Так, швидко давай. За мной, за мной. За мной, ребятка. За мной. Ребятки, погодьте. Погодьте, ребятки. Поднимайте меня. Бежим дальше, а то уйдет.
Куда это спохватился? Пойду на луга коней попасу. А, ну давай, только недалече. Иди за мамкой, иди. Иди, иди, иди. Миша, только недалече! Где же тебя так-то, а? Будто не знаешь, где я. Ну, прости. Ну, прости. Ну, прости меня. Дьявол попутал. Ой. Ладно, Бог прости. Твоя, сынок, работа. Убить тятьку хотел. Тебе исследовать. Лёнь, сходи к нашим. Принеси мерку. Сходи. Ну, как хорошо. Ну, спасибо, сынок. Спасибо. А где Майк с Корюхой? Чего ни в хлеву, ни во дворе не видать? Так Мишка пошел на луга их пасти. Гляди, мать, кабы бирюки не задрали Майку-то. Днем-то, что ли? Господь с тобой. Они и днем могут. Их вон сколь развелось в лесу-то. Вон у мельника леточную тёлку задрали на клину. Средь бела дня. Пойду гляну, а то не ровен час чего доброго. Ты что, опять к мельнику, что ли, пойдешь? Не удумывай. Скоро буду. Загуленный. Все ходит, ходит. Куда ходит?
Надежа, Надежа ты моя, Надежа. Красавица ты моя, мушка. Ой. Скучно мне. Мне нужно ее. Скучно. На что родилась? Почему живу? Вишенка моя, тихо. Замаял я тебя. А что без тебя делал? Вот видишь? Что ты бурлишь?
Майка. Выходи, кума, любоваться. Ну, глядите. Хвались, браток, хвались. Вот она, наша майка какая. Глядите. А? Корюха постаралась. Гляди, ждет. По кругу ее, браток, по кругу, по кругу. Да, все покажет, все покажет. Ну-ка, майка. Ну-ка, майка. Давай, братка, по кругу попробуй. Спробуй кнуть-ка. Пошла. Вон она. Летит? Ну-ка. Ах, ты, ну-ка. Давай, давай. Ах, хорошо. Лети, лети. Майка. Ах, ты моя. Ах, ты моя хорошая. Ах, Майка. На. На, Майка. На, не стой, не стой, не стой. Пошла, пошла, пошла. Приучай. А, тестишка, а? Под седлом. А, на, ход-то, ход-то какой. А, тестишка. Вот. Ну, теперь разживемся теперь. Разживемся. Пошла, не стой. Не стой. Ну-ка, голоп давай. Голоп. Ходи. Ходи, Майка. А ну, отдай. Хорошо. Молодец. Молодец. Пошла, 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 не стой. Ходу, ходу, Майка, ходу. А? Ох, добрая лошадь. Ох, добра лошадь будет! Добра лошадь! Ох, Маюшка! Ходи, ходи, не стой, не стой! Он, хоп-то, хоп-то, хоп-то! Лети, лети! Пошла, Майка! Пошла, пошла, пошла! Покажись, покажись! Всем покажись! Какая Майка! Ох, ты, ходи, ходи, ходи! Ну, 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 ну! От Майка! Ох, лошадь ты моя дорогая! Ах ты моя! Хорошая ты моя, Майка, дорогая. Ну, ну, молодец, молодец. Золотая ты моя. Ну, а? Добра коняка. Добра лошадь, а? Добра, добра. Ну, Майк, по такому случаю коня. Полагается. А чё? А? Да разве мне жалко? Майка ты моя. Ой, идолы. А? А, то же. Устал. Какой? Птица. Умаялась. Ух ты. Ох, здорово. Ты, Майка моя. Ну, успокойся. Много рублев будет стоить. Много. Вся серого. Ага, много, много. Да каждый отвалит. Каждый. Много рублев будет стоить. Каждый отвалит. Теперь все курит! Витька! Витька, держи!
От России, что ли, отрекаемся? Русь немую творим. Иди уж, озябла. Вот уйду, Игнаша, осерчаешь, скажешь, возлюбила. Ступай, уж поздно. Как же я пойду, я же не хочу. Пойду, решишь. Нарочно проводил поскорее.
А это ведь, Настя, неправда. Я не хочу, чтобы ты уходил. Вот Майка вырастет уже. Майка, Майка. Я не на Майке чай женюсь, а на тебе. Что с тобой, а? Да я ничего. Дядька с мамкой торопит. Жизни никакой от них нет. Сами старые уж. Им помощница нужна. Ну, миленький, ну, уговори их как-нибудь. Мать и без того не знает, во что нас одеть, обуть. Вот вырастет Майка, окрепнем малость, оправимся. Игнаш. Ну, иди. Эх, она моя, краля, краля. А что мне скажет при Картаге? Она моя Thank you.
Майку брюхам! Убью! Оля, она дитё твоё! Дитё, тварюга! Майку скормила! Брюхам, тварюга! Настя, беги за Борит! Борит! Сучий! Сын! Ой, мамай! Ой, прости! Ой, прости, прости, папа, иди! Скормила корпуску! Мишка, не ногу! Сука, вы дети! Отца! Руки держи! Отца, твари поганые! Отца! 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 Развяжи, развяжи меня, сынок. Принеси и спи. Папаня, не надо!